Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Диджемус, и мы продолжаем снимать Let's Play по Майнкрафту! А я хотел бы передать огромнейший привет моему другу Мазефакеру. Так, мне его имя как-то... Моя сестра сказала, что это плохое имя, это произносить как-то нельзя. Так, прости меня. Заходите на его и на мой канал, подписывайтесь. Если хотите увидеть Let's Play по Майнкрафту, по то заходите на канал Мэрис Свордер. Там я снимаюсь с моим лучшим братом Свордером. Завтра мы снимем два видео про Let's Play. Вот он там снимает механизмы, обзоры игры Майнкрафт, Let's Play, конкурсы. Так, вы можете с ним сняться, и мы поехали к Let's Play В предыдущей серии я жил в большом каменном доме, но я до съемки переехал в этот дом и пошел, построил ад, пошел, то есть э, портал в ад и добыл там немножко адского камня. И пойдем посмотрим же, клянусь, я его из креатива не брал. Наверное, вы сами видели, что у меня был, был этот, как его, ну, как вам сказать, ну, обсидин, да, у меня был обсиден я взял его, обложил и зажил, и у меня получился такой вот портал. Это, наверное, мы сейчас будем... Построим небольшое хранилище для нас. Нам понадобится булыжник. Только булыжник. Возьмем пока два стака и 17 штук. Э, больше у меня булыжки, булыжника нету. Склад будет небольшой. А, в, а второй серии мы отправимся в ад. Да. На, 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 на. Такой небольшой будет. Такого размера, наверное, хватит. Именно пишите в комментариях, какая игра вам нравится. Я ее скачаю и буду снимать. Но чтобы игры были хорошие, веселые. И чтобы они мне нравились. Э, Какие-то, как бы, приключения. Вроде, ну, там, как бы, там, другие приключенские. Ну, вроде, приключенских игр. Да, Да, съемки я тут играл очень очень много, как видите на меня алмазный меч и алмазная кирка, алмазные вещи, другие алмазные вещи я не собираюсь сделать. а нафига мне их делать? Видео, я продолжаю, так, я не умею качать моды, но так хочу, хочу обозревать моды, но не получается. Скажите, вам надоел Майнкрафт или нет? Но конечно надоел, я сниму новое видео. Да, это будет стрелялка, очень хорошая. И советую вам ее играть. И имя этой стрелялки Point Blank, наверное, вы все знаете такую игру. И играли наверное когда-то в эту игру. И советую продолжать в нее играть, потому что она очень клевая графика все такое, оружие все такое, и у меня очень хорошее звание, но Автоматов, к сожалению, других нету. Только те самые, которые дают новичкам. А я уже не новичок. Так просто. Я мастер построения домов. Да, черт. Мне как-то майн лагал. Очень сильно. Мне зачем-то майн лагает. Я вам сказал, Советую вам писать в комментариях лучшие и наилучшие игры. Я знаю, что вы скажете Five Nights Freddy. Это очень, очень, очень крутая игра. Я тоже хотел бы ее снять, но пока не пробовал качать ее. Наверное, сумею скачать, потому что я многие игры не умею качать, как GTA. Почему-то у меня ноутбук не хочет их качать. Но конечно, качать, конечно, можно. Но зачем-то у меня компьютер не хочет их качать. Не знаю, зачем. Да вот, черт. Майн лагает сильно. Ну вот так все, наконец-то. Пойдем еще дерево какое дерево? Тут вообще дерево не, невозможно. Давайте пойдем на руб... все эти дома. Ну, не, не пишите в комментариях, что это читер, что такое. Потому что вот здесь как-то я не могу найти дерево, потому что тут нету дерева. Я удалил слой земли, осталась только трава. Вот, а без земли дерево не растет. Это логика. Дерево без земли не растет. Потому что а вообще в Майнкрафте есть ко корни. Как-то я не видел. Хотя, если кто из вас знает, как скачать моду, то пишите в комментариях. Я много раз, наверное, это говорил. Я свои видео не буду пересматривать, чтобы это узнать. Но, наверное, я это говорил уже. Если говорил, не говорил, но, пожалуйста, скажите, как же мне скачать эти моды? Я, конечно же, буду делать обзор на эти моды и снимать летсплей с этими модами. Я так хочу, вот прям хочу вот взять и снять летсплей с модами. Наверное, вы все знаете Драгунова. Э, да, да, Драгунов снимал модный Майнкрафт, и я хочу тоже снимать модный Майнкрафт. Так, я же говорил, что у меня дерево совсем чуть-чуть. Так, две штуки дерева. Тогда погнали за деревом! На. Вот, как видите, я уже тут немножко поломал, потому что не не, негде брать дерево, приходится ломать э, другие дома. Кстати, я сниму еще одно видео, только не один. Как вы знаете, со мной будет мой друг Расул. Мы снимем с ним Point Blank. У него тоже есть Point Blank. И мы снимем Point Blank. Конечно же, сегодня. И у меня не было планшета, чтобы я снимал этот летсплей. Я так хотел. И, кстати, про мазафакера. Я он знает, я и виняюсь перед ними, и перед ним, то есть он знает почему. Я хочу, чтобы он меня простил, но вам лучше это не знать. Потому что это на как бы мой секрет, и я не хочу, чтобы вы знали. И, пожалуйста, Мазафакер, не пиши в комментариях, что, а, ты труд, боюсь это сказать, что-то такое. Нет, я не боюсь, просто это, чтобы никто это не знал. Наверное, 28 дерева хватает нам ну, хотя бы на чуть-чуть. Так, сейчас делаем сундуки. Да не так. Да черт тебя выберет. Видео будет выходить как бы не чаще, но я постараюсь снимать чаще видео. меня попросил снимать Свордер, как вы знаете, мой брат. Он сказал, что снимем видео для меня, оно интересное. Если для вас тоже интересно, то, конечно, я буду продолжать снимать летсплей. Нам сейчас предстоит долгий, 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 долгий. Да. Я уже думал, подумал, что тут кто-то есть. Сундуков больше трех не смог сделать. сделаем так, так. Сделаем дверцу если хватает дерева. Эм, дерева дерево, да, хватает. прям только на одну дверь. И нам и одна дверь тоже нужна. В Майнкрафте П у меня очень-очень много модов. Да. Но как-то у меня Android, я не могу скачать АР, как мистер Свотер и снимать. Потому что у меня, ну, у него iPad, а у меня Android. Но я так хочу снять Майнкрафт П, потому что там у меня много-много-много вещей. Так, посмотрим. У меня... Вот что-то есть. Есть две палки и булыжник. И напрасно я сделал... Вы сами, знаете. Вы сами знаете, что... Клянусь, я эти вещи не читерил. Я всех убивал, все такое, и доставал все эти вещи. Наверное, мазефакеру сейчас очень сильно больно, но он сам знает почему. Стойте, меня зовут к телефону. Я вернусь. И, наверное, в этой серии мы построим шахту. Будем делать шахту. Но сперва сделаем, конечно же, топор. Я сегодня, я то есть сейчас отделился, потому что я поговорил с моим другом Расселом, как вы знаете, я с ним снимал одно видео э, про Майнкрафт на, то есть на сервере Мистика и Лагеря, и мы сегодня же снимем Let's Play PowerPoint Bango. Шахта, наверное, будет где-то здесь. Небольшую шахту сделаем. Так, лопата крафтит... А, черт, я забыл. Да. Тут камень добыть и дерево добыть очень сложно. Так, так что берем, делаем так. Добываем булыжник. Песка тут на... Песок тут найти как-то нереально, потому что надо было добавить песок. Но я как-то не добавлял песок. Именно. Каждый раз, когда вы делаете такой плоский бир, где-то 90% что появится деревня. У меня каждый раз появлялась деревня. Именно вы знали про этот летсплей, я снимал его. И я подумал, может продолжить снимать этот летсплей. Да-да, продолжить снимать. И пишите побольше комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И... всем спасибо за просмотр. С вами был я. Тиджимус и всем покедала.